А чего вы трогаете меня? Потому что вы на красный цвет дорогу переходите. Я говорю, не отходи, постой возле меня, не отходи. А что происходит? Потому что на красный свет дорогу перехожу. У вас все нормально. красный свет, вам все Мы пошли. Вам все пошли. Дай а что вы делаете? Я говорю, на красный свет переходили дорогу. А а у вас все нормально. Можно я не убрать. шел на красный свет. А? Я не шел на красный свет. Вы шли на красный свет. Что Брат, потому тропит? что вы уходите, я не шел на Сейчас будет две болеть. Вы слышите меня? Если вы под машину попадете, не только руки будут болеть. Что у вас случилось? Мне плохо сейчас. Так если плохо, давайте вам скорую вызову. Вы за руку сильно держите. Я делаю. вам скорую сейчас вызову. Я, вы это Я вас держу это за руку. Это вы мне делаете больно? Я держу вас. Вам больно Но никто не Вы мне больно делаете. Документы у вас есть свои? Конечно давайте есть. Давайте покажем. А ваши? Я вам покажу. Покажи документы. Ну покажите. Я вам покажу. Я Смотрите. Смотрите. Это а ваши документы? Да. Обратите внимание. И что там написано? А теперь ваши, пожалуйста рядовой полиции. Да. Так, точно. так что эти Да смотрите до конца, теперь ваши документы. Так это я не увидел. Я вам сейчас скорую буду вызывать, потому что пожалуйста. вам плохо. Правильно я вас услышал? Как написано? Мы раню Виталий Витальевич полицейский, а вы просто. Все читайте до конца. Все а зачем вы мне крутите руку? Потому что вас держу, вам же плохо, чтобы вы не упали, головой не упали. Ну, мне удалось. больно, вы мне крутите руку, Давай я документы ваши. Так а ваши документы? Я вам уже показал их изначально, до того, как вы камеру включили я начал играть на публику. Сейчас я, я вас напомню, спрашиваю, да? ваши документы. А вам не стыдно прошло мужчине так не обманывать, вы же мне не показывали. Я сразу скажу. не стыдно. А вам не стыдно на красный ходить под колеса машины? Я мужчине не ходил бросаться? на красный. Смотрите, снова зеленый. Почему вы вам подошли сотрудники полиции? Вы знаете? А вы сотрудники Потому полиции? что вы ишли на красный свет. Вот сотрудник вас полиции подошел. А, а что, можете попросить, чтобы меня отпустили? Не я может не попросить, я с вами разговариваю. Не я стыдно. не знаю, кто вы, что, вы? Кажется, Я вам только что показал я документы знаю, до того, как вы включили камеру. Давай. А сейчас, пожалуйста, ваши документы. Ну, покажите ваши. -то. ваши -то... Что мне в карман бросили? Да никто вам ничего не а бросил. Шо? Не, ну вы же мне бросили что то Смотрите свой карман. Сейчас при мне на ну, видео За руку, смотрите нет? свой больно, карман, я вы говорю. Вы на потому точку. что я вас держу. Вы меня давите на болевую Еще Еще раз убегать будете? Я Оденем не наручники. Я, вас я убегал. убегал. Смотрите свой карман быстро. Смотрите, что у меня с куртки Карман свой Вы мне порвали куртку. Нет, нет. Телефон. Держу. А ты телефон отдал. Телефон отдал. Телефон отдал. У вас звернення, звернення правильно? Згідно України про звернення громадян, Від особи прийміть звернення, стаття, а потім встановимо особи, стаття, потім шіпан, все встановимо. Там, письмо, а хто це до дозав... можна? Можна документи його побачити? Я хочу знати Ні, хто, хто в мене забирав телефон, хто мені порвав куртку. Вам не можна. Ну не можна бачити, а це людина каже, що вона мені представлялася. Тепер не можна. Все, вам не можна. Здравствуйте, вы на мне на ми, МИ выклык прибыли, да? Я, я вот забрал, мне телефон на улице отобрали. Порвали мне куртку, отобрали телефон. Я просил представиться, сказали, что мне уже представлялись, я включил видеосъемку, вырвали у меня телефон на улице, пришлось вот сюда, сюда вот убегать. Так вот? Никита. Есть документы? Есть. Капитан полиции сегодня Борис Юрьевич. Да патруль да. полиции. Да. Кошки... Вот документы, документы в машине. Ну, документы, я же не знаю, кто еще вызвал там. Ну, я шел, шел в машине, э, меня э, взяли, схватили за руку. А где есть? у не нема. Дима, не Ми не вам не ну, документ громадян. Від особи прийнять звернення, сетя, а потім встановимо особи, сетя, потім, шафати, потім все встановимо. Сетя, там, письмо, чин, а хто це, це можна? Можна документи його побачити? Я хочу знати Ні, хто, хто в мене забирав телефон, хто мені порвав куртку. Вам не можна? Ну не можна бачити. Це людина каже, що вона мені представлялася. Тепер не можна. Все, вам не можна. Заяву, будь ласка, з документами і ви. На кого мені писати заяву? Виїв... Прийміть, будь ласка, заяву, не на... встановлена Вивкові. особа відос... Відос... від людини. Добре, враховує. Відсунок військовий салом. Постанова кабінету міністрів, що всі повинні носити собі військово-відійковий документ. Є документи в машині. В машині документи. Тому що я вибіжав в туалет. Так щоб в туалеті не випали документи, я їх в машині залишив. Є документи у вас? В машині. Я в машині. Добре, давайте прийдемо до автомобиля. На, на мене зараз знову нападуть тут. Ніхто не попросил. Я ж вас запрошую до автомобіля, щоб ви документи показали.